Здравствуйте, мои хорошие! Сегодня у нас новая книжка «Пижамные библиотечки. Не чихай на свадьбе». Сейчас мы ее с вами почитаем, а после у нас будет мастер-класс. Все девочки любят рисовать и любят играть в куклы. Так вот, мы сделаем бумажную куклу, невесту, и красивое свадебное платье для нее. Не чихай на свадьбе. Памела Мэйр. Сегодня необычный день. Сегодня тетя Рэчел выходит замуж. Утром я проснулась и апчхи! Мама пощупала мне лоб. Папа пристально посмотрел горло. Я здорова, сказала я, просто чихнула, апчхи. Только, пожалуйста, не чихай во время церемонии, воскликнули мои родители в один голос. Если почувствуешь, что если вот-вот чихнешь, прижми палец к верхней губе, вот так. И папа показал как. Я прижала палец к губе и повторила: прижать губу, не чихать. Завтрак я проглотила за минуту. Так мне хотелось поскорее надеть свое нарядное платье. Я буду идти за невестой и разбрасывать цветочные лепестки. Платье мне ужасно нравится. Оно бледно-розовое, с крошечными пуговками и лентой. И к нему красивые туфли, тоже розовые. Мы отправились в синагогу. У входа нас ждала бабушка. «Анна, какая же ты красавица!» – сказала она и обняла меня. «Спасибо!» И я покружилась перед ней, чтобы подол платья раздулся. «Апчхи!» «Боже мой!» – сказала бабушка и протянула мне платок. «Только не чихай во время церемонии. Если почувствуешь, что вот-вот чихнешь, подергай себя замочку уха. Это поможет». Ага, прижать губу, дернуть за ухо, не чихать. Мы пошли в специальную комнату, где тетя Рэчел и подружки невесты прихорашивались напоследок. Вокруг них хлопотал месье Филипп. «О, вот наша малышка, которая будет разбрасывать лепестки», — обрадовался он. «Как насчет парочки локонов и немного блеска для Уи?» Мама кивнула, и месье Филипп меня завил. Потом наклонился, чтобы накрасить мне губы, и тут я опять чихнула. «Апчхи!» Умоляю тебя, не чихай во время церемонии, если почувствуешь, что есть вот чихнешь, Шири. Просто скажи «ананас». Прижать губу, дернуть за ухо, сказать «ананас», не чихать. Вроде ничего не забыла. В дверь постучали. «Цветы от Бетти!» – раздался голос из-за двери, и в комнату вошла нагруженная коробками цветочница. Букет невесты был как целый цветочный водопад. Мне досталась корзинка с розовыми лепестками и венок. Когда Бетти попыталась надеть его на голову, я чихнула так громко, что он чуть не свалился. «Апчхи!» «Господи, солнышко, ты хоть во время церемонии-то не чихай!» – запричитала Бетти. «Говорят, что если постучать себя по лбу прямо посередке, чих пройдет». Я вздохнула. Потереть губу, дернуть за ухо, сказать «ананас», постучать по лбу, не чихать. Как это все запомнить? Дверь опять открылась. Фотоателье Глена. Давайте скорее сделаем снимок нашей восхитительной невесты. Пришла моя очередь фотографироваться с тетей Рэчел. Помощник Глена слегка пригнул мою голову и посмотрел в объектив. «Апчхи! Боже мой!» Только во время церемонии не чихайте, маленькая леди. Чтобы этого избежать, ущипните себя за нос. Проверенный способ. Пока Глен демонстрировал свой проверенный способ, я пробежалась по списку, который становился все длиннее. Прижать губу, дернуть за ухо, сказать «ананас», постучать по лбу, ущипнуть за нос, не чихать. И мы отправились в кабинет к раввину подписывать ктубу. Я встала на цыпочки, чтобы через плечо дяди Мэтта все получше разглядеть. И апчхи! «Будь здорова», — сказал Раф Берштейн. «Когда мне хочется чихнуть во время проповеди, Анна, я на секундочку задерживаю дыхание. И это всегда помогает». Я села, еще раз перебрала в уме все античихательные советы. А потом началась церемония. Я не чихнула, когда шла за невестой по проходу. Я не чихнула, когда тетя Рэчел и дядя Мэтт встали рядом под хупой. Я не чихнула, когда они
отпивали вино из кубка. Я не чихнула, когда они обменивались кольцами, и даже когда Раввин читал 7 благословений. Но когда Рав Берштейн поставил обернутый салфеткой стакан около ботинка дядя Мэтта, мне ужасно захотелось чихнуть. Я потерла пальцем губу, дернула себя за ухо и прошептала ананас. Дядя Мэтт занес ногу над стаканом. Я постучала себя по лбу, ущипнула за нос и задержала дыхание. Дядя Мэтт опустил ногу, и я больше не могла терпеть. Стекло хрустнуло, и все дружно закричали «Мазал тов!» так громко, что никто не услышал, как я чихнула. Апчхи! Только Рав Берштейн подбегнул мне и сказал: «Будь здорова, Анна, будь здорова, тетя Рэйчел». И дядя Мэтт поцеловались и пошли рука об руку. Я все-таки чихнула во время церемонии, но этого никто не заметил, кроме раввина. А теперь начинаем наш мастер-класс.